вот перед Половчанским мостом на повороте к Велмарту, значит, пытаются делать дорогу. Сам мост, похоже, никто ремонтировать особо не будет. Но сейчас пройдемся, посмотрим. Для того, чтобы повернуть налево, машинам приходится выезжать на встречную полосу. Никто это движение не регулирует. мы видим по видимому проводятся такие ремонтные работы сейчас ближе подойдем Производится демонтаж асфальтного покрытия, в частности вдоль бровки, где наплыв произошел. Демонтаж производится только на центральной полосе, на центральной части моста, полностью на всю ширину. Но, по-видимому, весь мост никто делать не собирается, по крайней мере, не планируется. Когда будут асфальт ложить, никто толком не может сказать.